Все, что нужно знать о Ханкай. Что представляет собой эта сила и связан ли с ней Нанук, эон разрушения? Кто такие хершеры и какую роль играет кокон конца? И самое главное, существует ли способ победить Ханкай? Ханкай-верс. Вселенная Ханкай-верса охватывает как минимум 3 проекта от компании Hoyoverse: Ханкай Impact Third, Genshin Impact и Ханкай Star Rail. Все они связаны между собой и являются частью общей единой вселенной. Так, в одной из сюжетных сцен Ханкай Импакта Отто Апокалипсис, ключевой персонаж игры, наблюдает неизвестный мир, и в нем появляется дракон, удивительно похожий на Двалина Стейвата. Позднее разработчики официально подтвердили, это действительно тот самый Двалин из Геншина. Связь с Ханкай Star Rail еще куда более очевидна. Один из главных героев экипажа Звездного экспресса, Вельт Янг, тот самый Вельт из Ханкай Импакта. А в сюжете второй части появляется Искорка, одна из недотеп в масках и хранительница памяти, представительница фракции Сада Воспоминаний. Недотепы и Сад Воспоминаний — это независимые фракции во Вселенной, каждая из которых следует пути своего эона. Эоны же — могущественные сущности, воплощающие фундаментальные концепции Вселенной, будь то разрушение, гармонию, сохранение или другие. Вознесение эонов навсегда открывает так называемые пути, встав на которые простые смертные получают возможность овладеть различными силами. Древо мнимости и космические путешествия. Во вселенной Ханкая ключевую роль играют 2 фундаментальные концепции, описывающие структуру мироздания — древо мнимости и квантовое море. Древо мнимости — это модель и теория, которая наиболее наглядно описывает устройство Вселенной. Если представить древо как Вселенную, то каждый его лист — это отдельный мир. Ветви же древа — форма существования этих миров. Проще говоря, ветви представляют собой миры, схожие по своим фундаментальным законам и ключевым событиям. Прежде всего, древо мнимости — это не физический объект, а абстрактная модель. Оно не существует ни в одном из измерений, доступных человеку. Эта теория описывает структуру бытия, иными словами, объясняет, как устроена Вселенная и все миры, входящие в ее состав. Теоретически, вы можете представить и любую другую модель, описывающую устройство мироздания. Древо не является единственным возможным вариантом. Однако в пределах самого сюжета именно модель древа мнимости является базовой и общепринятой. Миры древа мнимости различаются по масштабу, от отдельных планет до целых галактик. Каждый из этих миров окружен барьером из так называемой мнимой энергии, который практически изолирует их друг от друга, подобно тому, как между листьями на древе всегда есть расстояние. Именно поэтому космические путешествия между мирами практически невозможны для слаборазвитых цивилизаций. Высокоразвитые же цивилизации и фракции путей способны преодолевать эти барьеры, хоть и сделать это крайне затруднительно. Геншин, Ханкай Импакт и Ханкай Star Rail — события всех 3 игр разворачиваются в рамках единой вселенной и общего космического пространства. Связь между ними выражается через возможность обычных космических путешествий от одного мира к другому. Особенность же Ханкай Star Rail в том, что его сюжет строится вокруг путешествий по различным мирам, связанных между собой. Еще с древних времен человечество всегда стремилось к звездам. Эон освоения Акивили воплотил эту мечту. Акивили и его Звездный экспресс соединяли миры древа, прокладывая серебряные рельсы и открывая путь для межзвездных путешествий. Мир Ханкай Импакта ограничен пределами Солнечной системы. Он охватывает область примерно в 4500 астрономических единиц от Солнца. Жители Солнечной системы не способны преодолеть барьер, ограничивающий их мир, и выбраться за его пределы. Их технологии слишком слабо развиты по сравнению с другими цивилизациями. Более того, эоны также никогда не обращали внимания на этот мир. Настолько далеким он является по меркам космоса. Таким образом, события мира Ханкай Импакта носят гораздо более локальный характер по сравнению с другими мирами Вселенной. Помимо прочего, древо мнимости выступает в роли своеобразного сервера, который хранит информацию обо всех существующих мирах. Хранимая информация применяется при формировании новых миров, и тем самым Вселенная продолжает расти и развиваться. Именно поэтому во Вселенной можно встретить альтернативные версии одних и тех же персонажей. Людей со схожей внешностью, но разными характерами. Это похоже на систему в ролевой игре. Один и тот же визуальный шаблон персонажа, как ассет,
может быть повторно использован разными игроками, но каждый герой при этом обретает собственные уникальные параметры и историю. Квантовое море. Древо мнимости и квантовое море неразрывно связаны между собой. Изначально существовало лишь квантовое море, первозданный хаос, предшествующий форме и порядку. Однако со временем из этого хаоса возникло древо мнимости, как воплощение порядка, структуры и устойчивости. Спустя долгое время квантовое море установило связь с планетами и звездами, и эта связь породила понятие времени внутри него. В отличие от древа мнимости, квантовое море — это измерение хаоса. Оно представляет собой нестабильное пространство, где всплывают обрывки информации из миров древа, словно их отражения или тени. Иногда эти фрагменты складываются в стабильные временные структуры, называемые пузырьковыми мирами. Но даже они недолговечны. Чаще всего такие миры вскоре распадаются, растворяясь в хаосе квантового моря. Помимо этих двух сил, существует мнимое пространство — первозданное измерение, в котором не действуют привычные законы физики, а сама реальность подчиняется иным принципам. Именно из мнимости черпают силу эоны, идущие их путями смертные, иные божественные сущности, а также берет свое начало и энергия Ханкая. Ханкай как феномен. Так что же собой представляет Ханкай? Это не одно явление, а сразу два тесно связанных понятия. Первое — это энергия Ханкая. В своей сути мнимая энергия, которая проявляется в разрушительной форме внутри отдельных миров. Второе — сам феномен Ханкая. Конкретные проявления разрушения, такие как зомби, звери Ханкая, аномальные вирусы и прочие катастрофы. Все это – последствия присутствия энергии Ханкая. Воздействие Ханкая напрямую связано с уровнем порядка в мире. Чем выше степень негантропии, то есть стабильности и развития цивилизации, тем активнее мнимая энергия проникает в реальность. В результате усиливаются и разрушительные проявления Ханкая. Именно поэтому Ханкай всегда сопровождает рост цивилизаций, словно неизбежная плата за прогресс. Ханкай как явление – угроза не только для мира Ханкай Импакта. Он проявляется и в иных мирах древа мнимости. В рамках проекта Валука персонаж по имени Су наблюдал за множеством других миров, пытаясь найти способ победить Ханкай. Он использовал второй божественный ключ – особую технологию, позволяющую ему наблюдать за другими мирами, хоть и земляне физически не способны покинуть пределы Солнечной системы. Более того, во Вселенной существуют небесные люди – таинственная раса, охотящаяся на слабые цивилизации. Они находят уязвимые миры, прибывают туда и уничтожают их, поглощая скопившуюся там энергию Ханкая. Даже сахарки, дружественная инопланетная раса, что вступили в контакт с Землей, однажды стали жертвами как разрушительного Ханкая, так и вторжения небесных людей. Когда же цивилизация достигает определенного уровня развития, появляются хершеры – сверхсущества, обладающие колоссальной разрушительной силой. Они способны подчинять своей воле фундаментальные аспекты, такие как гром, смерть или даже само сознание. Их пробуждение сопровождается выбросами, разрушительными катастрофами, вызванными резким всплеском энергии Ханкая. Впоследствии у хершеров формируется ядро, так называемая мнимая сингулярность. По сути, это объект с экстремальной концентрацией энергии. Ядра поверженных хершеров можно использовать для создания мощного оружия, божественных ключей, сочетающих в себе технологии и ядро хершера. Инопланетная раса сахарков в своем мире уже сталкивалась с одним из хершеров и смогла победить его, создав затем из ядра собственный уникальный божественный ключ. В мире может появиться как всего лишь несколько хершеров, так и может быть целое множество. Но все заканчивается с приходом финального хершера. Его появление знаменует конец цивилизации и ее окончательное забвение. Хронология и влияние Ханкая. Хронологию сюжета Ханкай Импакта условно разделяют на две эпохи – прошлую и нынешнюю. В прошлой эре человечество достигло небывалого уровня развития, но все равно потерпело поражение. Тем не менее, наследие прошлой эры стало основой для борьбы нового человечества. Примечательно, что все хершеры той эпохи были женщинами, благодаря их повышенной устойчивости к энергии Ханкая. Сопротивляемость к Ханкаю варьируется от человека к человеку. Кто-то превращается в зомби от малейшего контакта, а кто-то выдерживает влияние даже нескольких ядер хершеров. Женщины, как правило, оказываются гораздо устойчивее к Ханкаю, чем мужчины.
Именно поэтому в Ханкай Импакте большинство персонажей – женщины. Причина кроется в особенностях метаболизма. Мужской организм склонен к острой иммунной реакции на энергию Ханкая. Иными словами, мужчины куда хуже приспособлены к ее воздействию. Тем не менее, как и в любом правиле, всегда возможны исключения. Где же Ханкай в Ханкай Star Rail? Мы уже выяснили, что Ханкай как феномен проявляется не только в мире Ханкай Импакта, но и в других мирах Древа Мнимости. Но тогда возникает закономерный вопрос: где же он в Ханкай Star Rail? Ответ прост: его там нет. Ханкай действительно затрагивает множество миров, но в масштабе всего Древа лишь капля в бескрайнем океане. Это всего лишь одно из множества возможных проявлений мнимой энергии, которая порождает разрушительный эффект, известный как Ханкай. Ханкай – случай частный и крайне опасный, но все же локальный феномен, порожденный проявлением мнимой энергии. В сообществе периодически обсуждают альтернативную версию, будто бы Ханкай – это особый механизм, встроенный в структуру Древа Мнимости и предназначенный для отбора сильных миров в рамках его противостояния с Квантовым морем. Эту идею однажды высказал Отто Апокалипсис, опираясь на ограниченные знания, доступные ему в рамках собственного мира. Однако после релиза Ханкай Star Rail, охватывающего множество уникальных миров, гипотеза Отто кажется все менее убедительной. В Star Rail мы видим множество сверхъестественных феноменов, фракций и сущностей, но ни одно из них не связано с Ханкаем. Если бы Ханкай действительно был встроенным механизмом Древа, его следы обязательно проявились бы. Пусть даже не в посещаемых Звездным экспрессом мирах, но хотя бы в архивах, историях фракций или упоминаниях от персонажей. Настолько масштабное явление, как механизм Древа, не осталось бы без внимания. Однако Ханкай упоминается в Star Rail лишь единожды – Вельтом Янгом, персонажем, столкнувшимся с его проявлениями в собственном родном мире. Идеи Отто были сформулированы задолго до появления Ханкай Star Rail, в период, когда концепция Древа Мнимости только начала масштабно развиваться в рамках сюжета. Теперь же, с расширением вселенной Ханкай-верса, становится очевидно – Ханкай — лишь одна из аномалий, затрагивающих отдельные миры, но никак не универсальный механизм всего Древа. Ханкай действует по повторяющемуся шаблону и проявляется одинаковым образом в разных мирах. Чем выше уровень развития цивилизации, тем сильнее становится Ханкай. Сначала наступает расцвет культуры и технологий, затем появляются хершеры, а в конце нисходит финальный хершер, символизирующий полное уничтожение мира. Именно по этим признакам рост силы Ханкая вслед за развитием цивилизации и появление хершеров можно судить, действительно ли в мире проявился Ханкай. Связан ли Нанук, эон разрушения, с Ханкаем? Краткий ответ – нет. Эти силы никак не пересекаются. Ханкай существует как минимум более миллиарда лет, в то время как Нанук – один из самых молодых эонов. Его вознесение произошло совсем недавно. Согласно лору Star Rail, стеллароны – разрушительные объекты, массово появившиеся по Вселенной после вознесения Нанука. Считается, что именно он стоит за их созданием. Таким образом, ни сам Нанук, ни стеллароны не имеют отношения к Ханкаю. Разрушение — это не всегда Ханкай. Разбить тарелку — тоже акт разрушения, но он не превращает вас в хершера. То же самое и с Нануком. Он воплощение и символ разрушения, однако не связан с появлением Ханкая как феномена. Как победить Ханкай? Возникает закономерный вопрос: можно ли победить Ханкай? На практике почти нет. Первый путь – бегство. Но он крайне маловероятен. Даже если цивилизация однажды достигнет необходимого технологического уровня, построит звездный флот и отыщет иную пригодную для жизни планету, Ханкай уничтожит их раньше, чем они успеют реализовать этот план. Второй путь – изменить саму природу человека. Наделить его способностью контролировать энергию Ханкая, а не быть ее жертвой. И суметь создать существо, способное взять под контроль разрушительное влияние Ханкая. Однако в случае Земли все сложилось иначе. На планете уже существует сущность, способная практически полностью контролировать Ханкай. Имя ей – Кокон Конца. Кокон узурпировал мнимый проход Земли, связующий канал между планетой и мнимым пространством, и подчинил себе все, что связано с Ханкаем в рамках планеты. Кокон Конца. Кокон появился в Солнечной системе более миллиарда лет назад и прошел через все ее планеты, прежде чем остановился на Земле. В результате человечество столкнулось не просто с Ханкаем как универсальным явлением, но с его искаженной формой, узурпированной и управляемой Коконом Конца в собственных целях.
Кокон конца находится в обособленном измерении, недоступном для человечества. Он отделен от обычной реальности и скрыт от прямого взаимодействия. Его происхождение остается неизвестным. Согласно гипотезе, которую выдвинула доктор Мэй, кокон — это слияние высокоразвитой цивилизации с планетой, давшей начало единому существу. Цель кокона — достичь так называемого объятия, слияния с человечеством на уровне сознания и сущности. Иначе говоря, он стремится создать нечто, подобное себе, используя человечество как основу. Страх одиночества и стремление к себе подобным — черты, присущие разуму даже в космическом масштабе. Однако эта попытка объятия обернулась для человечества болью и разрушением. Поскольку кокон конца контролировал все, что связано с Ханкаем на Земле, Хершеры также оказались под его влиянием. В результате финальному Хершеру была дарована власть над временем, чтобы кокон мог бесконечно повторять попытки достичь своей цели. Мнимая энергия продолжает питать кокон. И каждые 50 тысяч лет, пока человечество не научится сосуществовать с Ханкаем, происходит рождение нового Хершера конца. Финальный Хершер использует накопленную энергию и возвращает планету к исходной точке, ко времени становления цивилизации, стирая все, что было достигнуто. Успешный откат знаменует собой начало нового цикла, а сам Хершер конца погибает, исчерпав энергию и завершив свою функцию. Так Земля вновь и вновь оказывается в замкнутом цикле перерождения и страданий. Человечеству прошлой эры удалось найти способ частичной защиты. Они сумели уберечь отдельные области от отката. Тем не менее, единственный способ разорвать весь цикл — либо подавить влияние кокона, либо достичь с ним полного объятия. Более того, кокон внедрил на планету особый искусственный механизм — нити судьбы. Они незримо влияют на выбор каждого человека, подчиняя его заранее установленному пути. Проще говоря, если путь уже предрешен, никакие усилия не способны его изменить. Сколько бы человек ни боролся, он все равно придет к одному и тому же финалу. В прошлой эре ни один из Хершеров, за исключением Элизии, не встал на сторону человечества. Все они становились орудиями разрушения без собственного выбора. Нити судьбы направляли их против людей, лишая даже шанса на свободу. Однако нити судьбы были разорваны. Элизия, рожденная как Хершер и аномальным образом свободная от их влияния, пожертвовала собой, чтобы их разрушить. Так она даровала человечеству и будущим Хершерам Земли право самим выбирать свое будущее. Заключение. Таким образом, подводя итоги, Ханкай — это не просто угроза. Это метафизический катализатор, возникающий как ответ мироздания на порядок и прогресс. Он проявляется далеко не везде, но там, где возникает, всегда становится величайшим испытанием для любой цивилизации. Случай землян в своем роде уникален. На их судьбу повлиял кокон конца — загадочная инопланетная сущность, прибывшая в Солнечную систему ради достижения объятия с человечеством. Это видео — лишь начало, в котором главным образом раскрываются фундаментальные основы мироздания и природы Ханкая. В одном из следующих роликов мы затронем ключевые термины и главные сюжетные события, своего рода подробный рекап, который поможет лучше ориентироваться во всей истории. Обязательно посмотрите прошлый ролик по подсказке на экране. Поддержать выход новых видео можно донатом или подпиской на Boosty. Спасибо за просмотр.